السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज मैं Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сегодня я расскажу о двух служителях общины, которые недавно покинули этот мир. Один из них – уважаемый Башир Ахмад Рафик хан Сахиб, а вторая – уважаемая доктор Нусрат Джаха, которая работала в отделении акушерства и гинекологии в больнице Фазли Умар. Любой человек, который приходит в этот мир, рано или поздно вынужден покинуть его. Но счастливыми являются те люди, которым Аллах дает возможность служить и религии, и человечеству. Башир Рафик хан Сахиб являлся одним из старых и опытных миссионеров. Ему также поручались различные административные обязанности. Он всегда выполнял свои обязанности наилучшим образом и скончался в возрасте 85 лет 11 октября 2016 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Закончив Пенджабский университет, он получил диплом бакалавра. И после окончания Ахмадийского университета диплом миссионера. Он родился в семье, которая уже давно приняла Ахмадият. Его маму звали Фатима Биби, которая была старшей дочерью хазрата Маулви Мухаммада Ильяса хан Сахиба, сподвижника обетованного Мессии. Его отца звали Данишман хан Сахиб, который родился около 1890 году, и он был человеком, который часто видел пророческие сны и откровения. Башир Рафик хан Сахиб был мусульманином Ахмади с рождения. Его отец принял Ахмадият в 1921 году, и после этого его деревня объявила ему бойкот. Хазрат, четвертый халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, однажды написал Башир Рафик хан Сахибу о его отце. «Ваше письмо всегда напоминает мне о вашем уважаемом отце и обращает мое внимание к мольбе за него. Он был свободен от несоответствия своих слов своим деяниям и был воплощением искренности и правдивости.
Это то качество, которое является признаком каждого верующего мусульманина Ахмади. У нас с ним были тесные отношения, и я продолжаю относиться к нему с глубоким уважением и выражаю это в своих молитвах. Да благословит его Всевышний Аллах и сделает его потомков его истинными наследниками. Он женился на Саниме Най-Сахибе в 1956 году. Она была дочерью Абдурахман хан Сахиба, который был сыном хан Амирулла хан Сахиба, сподвижника Хазрата Обетованного Мессии. У него было 3 сына и 3 дочери. Он поступил в среднюю образовательную школу Талимуль-Ислам в Кадияне в 1945 году. В это время ему было 14 лет. В эти дни Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, в одной из проповедей призвал молодежь вступать в движение посвящения своей жизни служению религии. И сразу после завершения этой пятничной молитвы несколько молодых людей предложили себя в качестве служителей религии, и он был в числе этих счастливых молодых людей. В то время система посвящения жизни служению религии не была еще разработана, и поэтому он получил личное письмо от Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, о том, что его предложение принято. Он продолжал учиться до 1947 года, в котором произошло разделение страны на Индию и Пакистан. После окончания 10 класса, или незадолго до раздела страны на Индию и Пакистан, он вернулся в свою деревню. Он сам написал, что после того, как он поступил в колледж, он получил письмо от личного секретаря Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, в котором было написано: «В Кадьяне был один студент, пуштун по национальности, посвятивший свою жизнь служению религии. Но по причине раздела страны на Индию и Пакистан все записи потерялись, и мы не знаем, как его зовут. Узнайте, кто из студентов посвятил свою жизнь служению религии в 1945 году». Это письмо по счастливой случайности дошло до него, и он ответил, что он и является этим студентом. Хазрат Обетованный Реформатор приказал ему сразу приехать в Рабву и сказал, что ему надо поступить в колледж Талимуль-Ислам в Лахоре и учиться на бакалавра. В это время будущий третий халиф Обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, был директором этого колледжа. Башир Рафик хан Сахиб сам рассказал: в 1953 году, когда я готовился к экзамену, началась антиахмадийская смута, и в это время я сдавал экзамен, но был очень расстроен, потому что я не сдал экзамен. И больше всего я был расстроен из-за того, что я получил на экзамене тот же самый билет, который Аллах показал мне во сне, и Хазрат второй халиф Обетованного Мессии с большой уверенностью сказал мне, что я сдам экзамен, но я не сдал его. И из-за этого моя вера иногда колебалась. Когда в газетах были опубликованы результаты экзаменов, я стал очень грустным, и мой отец спросил у меня о причине этой грусти. Когда я назвал ему причину, он сказал: «Ничего страшного, сдай экзамен еще раз, потому что, вероятно, из-за смуты в Пенджабе ты не смог подготовиться к экзамену должным образом». Спустя несколько дней отец сказал мне: «Каждый раз, когда я молюсь о тебе, я слышу голос: Башир Ахмад уже сдал экзамен». А когда я показал ему результаты экзаменов, он замолчал. Через несколько дней он снова сказал: «В ответ на свои молитвы я снова и снова получаю ответ, что ты уже сдал экзамен». В один из дней пришло много писем, и одно из них было из университета. Прочитав его, я был потрясен. Они написали: «Мы по ошибке написали, что ты не сдал экзамен, но когда мы еще раз проверили твой экзаменационный лист, мы пришли к выводу, что ты успешно сдал экзамен».
Спустя несколько дней после этого, когда я пришел ко второму халифу обетованного Мессии и рассказал ему о случившемся, Хазур сказал: «Я уже говорил тебе, что после молитвы Аллах сообщил мне, что ты успешно сдашь экзамен. Таким образом, этот результат был предопределен Всевышним Аллахом, и никто не может отменить слов Аллаха. Всевышний Аллах уже решил это и сообщил об этом. А в ином случае это была шутка со стороны Аллаха, потому что Всевышний Аллах сообщил об этом второму халифу обетованного Мессии и отцу Башир Рафик хан Сахиба, но результат оказался другим. Так что то, о чем сообщил Аллах, исполнилось». После этого Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: «Поступай в Джамия, Ахмадийский университет, и получи диплом миссионера. У меня есть желание отправить тебя для распространения религии». Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, иногда приходил к нам и обращал наше внимание на те способы, посредством которых можно стать экспертами в некоторых науках. Особенно Хазур обращал внимание на то, что каждый студент должен иметь свою личную библиотеку и создать в себе привычку покупать книги. Каждый студент Ахмадийского университета должен запомнить это наставление. Сейчас в мире много ахмадийских университетов и много посвящающих своей жизни служению религии. И им необходимо создать свои личные библиотеки. Недавно состоялось собрание миссионеров в Лондоне, и там я тоже обратил их внимание на то, что миссионеры должны иметь свои личные библиотеки и не уповать только на библиотеки общины. Затем Башир Рафик Ахмад Сахиб сообщает: «После получения диплома миссионера я пришел в офис Вакала Табшир. Уважаемый Мирза Мубарак Ахмад Сахиб был главой офиса Вакала Табшир, и он привел меня ко второму халифу обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, и Хазур сказал: отправьте его в Англию». Спустя некоторое время после этого он еще раз привел меня ко второму халифу обетованного Мессии, и Хазур продиктовал мне подробные наставления, помолился за меня и проводил меня. Таким образом, в 1959 году он приехал в Англию и начал служить в качестве заместителя имама мечети Фазл в Лондоне. Хазрат Башир Рафик хан Сахиб рассказывает: «До того, как я уехал в Англию, однажды я пришел к Хазрату Маулане Джалалуддин Шам Сахибу и попросил у него дать мне наставление». Хазур поясняет: Маулана Джалалуддин Шам Сахиб долгое время был имамом мечети Фазл в Лондоне, и он дал ему несколько наставлений. Он сказал: «Одно из наставлений, которое я тебе даю, является таким, которое принесло мне в моей жизни много пользы». Маулана Сахиб сказал: «Я был миссионером в Сирии, и посредством меня один человек по имени Мунир Аль-Хусни принял Ахмадият». Хазур поясняет, он был одним из давних и искренних мусульман Ахмади. После того, как он принял Ахмадият в Сирии начал распространяться. Маулана Сахиб продолжает: после того, как он принял Ахмадият, он с каждым днем развивался в служении религии. Мунир Аль-Хусни каждый день после молитвы Аср приходил в центр общины. В это время я находился в центре. Хазур поясняет, в то время еще не было так много запретов. Маулана Сахиб продолжает: «И он готовил для меня пищу с большой радостью и настаивал на том, чтобы готовил именно он, и потом вечером мы ужинали вместе с ним. Однажды, когда вечером мы ужинали, я сказал ему, что в пище много соли. Мунир Аль-Хусни некоторое время молчал, а потом сказал: «Маулана Сахиб, вы знаете, что у меня дома много слуг». Хазур поясняет, он был богатым человеком. Затем он сказал: «Когда я прихожу домой, даже шнурки у меня расшнуровывает слуга. И у себя дома я никогда не делал себе даже чашку чая.
Когда я прихожу сюда и готовлю еду, то я делаю это только ради довольства Всевышнего Аллаха, и ничто другое не связывает меня с приготовлением пищи. Поэтому, если при приготовлении пищи я кладу больше или меньше специй, то прощайте меня, потому что это не моя работа. Рассказав об этом событии, Хазрат Маулана Сахиб сказал, это событие дало мне урок, что люди, которые служат нам, миссионерам, не делают это ради нас, а делают это ради довольства Всевышнего Аллаха и из-за любви к общине. Поэтому нам всегда надо помнить, что сколько бы кто-либо ни служил нам, это является милостью от Него, и если они ошибаются в этом, то мы не имеем права ругать их или строго указывать им на их ошибку. Одним словом, Всевышний Аллах подарил общине Хазрату обетованного Мессии мир ему людей, наполненных преданностью и смирением. И Он продолжает даровать их до сегодняшнего дня. Башир Рафик хан Сахиб затем рассказал, в 1964 году имам мечети Фазл в Лондоне, имам Чодри Рахмат хан Сахиб, по причине своей болезни вернулся на родину, и Башир Рафик хан Сахиб был назначен имамом мечети Фазл. В 1960 году Башир Рафик хан Сахиб начал издавать газету на английском языке «Муслим Гарольд». Сначала эта газета содержала в себе 10 страниц. Он был главным редактором и сам выполнял и другие виды работ. В 1962 году по указанию Хазрата Мирзы Башир Ахмад Сахиба он начал выпускать газету «Ахмадия», выходящую дважды в месяц. Башир Рафик хан Сахиб рассказал, «Я был основателем этой газеты и долгое время служил в качестве главного редактора и регулярно писал статьи в эту газету». Хазур поясняет, он был очень знающим человеком и получил возможность служить в качестве главного редактора журнала Review of Religions, обзор религий, который начал издавать Хазрат обетованный Мессия мир ему. Хазрат третий халиф обетованного Мессии с 1967 года в период своего халифата совершил 8 туров в Европу. И Башир Рафик хан Сахиб был в составе его делегации в 7 турах. И в 2 турах он получил возможность служить в качестве личного секретаря третьего халифа обетованного Мессии. В 1970 году он вернулся в Пакистан и был назначен личным секретарем третьего халифа обетованного Мессии. В 1971 году он вернулся в Лондон и стал выполнять свои обязанности в качестве имама мечети Фазл в Лондоне. В 1976 году он получил возможность посетить США и Канаду в качестве личного секретаря Хазрата третьего халифа обетованного Мессии. В мае 1978 года в Лондоне была проведена конференция на тему «Преломление креста». Хазрат третий халиф обетованного Мессии приехал в Англию для участия в этой конференции. Члены Ахмадийской общины Великобритании, Совет общины Великобритании и Организационный комитет этой конференции показали прекрасный пример совместной работы. Вся эта работа проводилась под руководством Башира Рафика хан Сахиба. С 1964 по 1970 и с 1971 по 1979 год он был имамом мечети Фазл в Лондоне. В 1961 году он основал и до 1979 года был главным редактором газеты «Муслим Гарольд». С 1970 по 1971 год он был личным секретарем третьего халифа обетованного Мессии. С ноября 1985 года до 1987 года был Вакилю Диван. С 1982 по 1985 Валь Тасниф. С 1983 по 1984 был помощником Вакилю Табшир. С 1987 до 1997 года он был помощником Вакилю Тасниф в Лондоне. С 1983 по 1985 годы главным редактором журнала Review of Religions, обзор религий. С 1985 по 1995 годы работал в редакции Review of Religions. С 1971 по 1985 годы был членом Садр Анджуман Ахмадия. С
С 71 по 85 годы был членом комитета по фетвам. С 71 по 73 годы был членом судебного органа общины. С 84 по 87 годы он выполнял некоторые почетные светские обязанности. Он был членом и затем стал вице-президентом, а потом президентом Rotary Club. В 1968 году он был приглашен президентом Либерии, уважаемым Тибменом, в Либерию и был его специальным гостем, и там он стал почетным членом его правительства. Его сын пишет, что он регулярно читал молитву Тахаджуд и молился с большим вниманием и даже записывал имена тех людей, которые просили его молиться за них, чтобы не забыть их имена. Он призывал много благословений на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и очень хорошим образом объяснял нам важность финансовых пожертвований. Его брат, полковник Назир Сахиб, рассказал об одном событии. В то время, когда его вызвал второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, в это время он уже поступил в юридический колледж. И когда пришло письмо второго халифа обетованного Мессии к его отцу, чтобы он отправил его учиться в Ахмадийский университет, Башир Рафик хан Сахиб сказал ему: «В качестве юриста я могу лучше послужить общине». Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, в ответ написал ему: «Нам нужны религиозные юристы, обладающие и религиозными, и мирскими знаниями. Тот статус, уважение, богатство и известность, которую он хочет получить в этом мире, Всевышний Аллах даст ему посредством благословения, посвящения своей жизни служению религии». Когда отец показал ему это письмо, он безо всяких вопросов взял свои вещи и уехал в Рабву. А теперь посмотрите, каким образом Аллах выполняет свои слова. Он обрел и мирские почести и получил также возможность служить религии. Его брат написал, как писал второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, посредством благословения, посвящения своей жизни служению религии, он обрел уважение, известность и все остальное. И по милости Аллаха он прожил полноценную жизнь. Он был очень предан Ахмадийскому халифату. По причине боли в сердце ему сделали операцию, и было время, когда потеряли всякую надежду на его спасение. Но Всевышний Аллах даровал ему новую жизнь. По причине этой болезни он стал очень слабым, но регулярно писал мне письма, говорит Хазур. И он проявлял свою преданность и искренность. Когда он узнавал, что я приезжаю на какое-то мероприятие, он обязательно приезжал туда. Он приезжал туда на инвалидной коляске. Я видел, что иногда, несмотря на свою слабость, он приходил на пятничную молитву пешком. Да отнесется к нему Всевышний Аллах с милосердием и прощением и возвысит его степенями в раю. Дай Аллах его потомкам иметь с общиной отношения искренности и преданности, и пусть он сделает так, чтобы они следовали по его стопам. Во-вторых, я хочу рассказать об уважаемой докторе Нусрат Джахан Сахибе, которая была дочерью Мауланы Абдуль Малик хан Сахиба. Она покинула этот мир 11 октября 2016 года в Лондоне. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Она постоянно находилась в рабстве, хотя и имела гражданство Великобритании. Она ежегодно приезжала в Великобританию для того, чтобы обновить свои профессиональные навыки. Последние несколько лет она болела и лечилась здесь, в Великобритании. После Джалсы Салана у нее развилась инфекция в легких, и они перестали работать. Но Всевышний Аллах оказал ей свою милость, и в какой-то момент ей стало легче, и у врачей появилась надежда на улучшение. Но опасность все еще существовала, и по предопределению Аллаха спустя несколько дней ее снова поразила инфекция, и через несколько часов она умерла. Она родилась 15 октября 1951 года в Карачи. Отец, доктор Нусрат Джахан Сахибы, Маулана Абдуль Малик хан Сахиб, тоже являлся одним из давних служителей общины. Он был сыном Хазрата хана Зульфикар Али хана Сахиба, и местом его рождения был Наджиб-Абад,
в округе Биджнур, который находился в провинции Юпи. Он, то есть дедушка доктор Нусрат Джахан Сахибы, принес обет верности обетованному Мессии мир ему в 1900 году посредством письма. В 1903 году ему посчастливилось встретиться с Хазратом обетованным Мессией мир ему. Хазрат хан Зульфикар Али хан Сахиб, согласно желанию Хазрата обетованного Мессии мир ему, посвятил своего сына служению религии. Он посвятил Маулану Абдуль-Малик хан Сахиба служению религии, хотя он родился после смерти обетованного Мессии мир ему в 1911 году. После поступления в медресе Ахмадия, Маулви Абдуль-Малик хан Сахиб в 1932 году закончил высшие курсы арабского языка. После этого он нашел очень хорошую работу, но отец Маулви Абдуль-Малик хан Сахиба написал ему: «Я дал тебе образование не для того, чтобы ты зарабатывал мирское, кому-то надо поработать и для религии». Получив это письмо, Маулви хан Сахиб сразу приехал в Кадиян и начал учиться в школе миссионеров. Таким же было чувство преданности и искренности у доктора Нусрат Джахан Сахибы. Она получила образование в Великобритании. Сначала она училась медицине в Пакистане, а потом получила специальность врача в Великобритании. В любом месте, где бы она ни работала, она смогла бы зарабатывать миллионы рупий. Но для служения религии и людям она переселилась в Равву. В то время больница очень нуждалась в таком враче. Она удовлетворила эту потребность больницы и потом с большой преданностью служила в ней на очень высоком уровне. Многие люди написали мне о ней и выразили свои эмоции, и невозможно рассказать о них всех. Но о некоторых из них я сейчас расскажу. У нее только одна дочь, Айша Нусхат. Она живет со своим мужем и 3 детьми здесь, в Великобритании. Как я уже сказал, она закончила медицинский колледж Фатима Джинах в Пакистане, и затем в Великобритании она получила специальность врач-гинеколог в Королевском колледже. С 20 апреля 1985 года до дня своей смерти она служила в больнице Фазли Умар. Как я уже сказал, она заболела, и у нее были проблемы с печенью. Для лечения с 5 апреля она взяла отпуск и проходила курс лечения в Лондоне. Лечение прошло успешно и было улучшение, но потом ее поразила грудная инфекция, и она умерла. Ее зять Макбуль Мубашир Сахиб рассказал: она сильно уповала на Аллаха, имела очень большой интерес к поклонению Аллаху, сильно любила Коран и имела тесную связь с Ахмадийским халифатом. Она с полным пониманием повиновалась Ахмадийскому халифату и служила человечеству. Лечение больных и уход за ними были ее приоритетом. Хазур поясняет: «Я сам лично являюсь свидетелем того, о чем он рассказал, и здесь нет никакого преувеличения. У нее действительно были все эти качества. Прежде чем делать операцию и назначить лечение, она молилась и давала подаяние. И она писала письма всем уважаемым людям с просьбой молиться за ее пациентов. Она лечила многих своих пациентов за свой счет или просила своих друзей заплатить за их лечение. Она с большим вниманием относилась к деньгам общины и всегда старалась сэкономить деньги общины и старалась не потратить ни одной лишней копейки. Ее зять написал: когда я работал в частной больнице в Лахоре, она спрашивала у меня, у какой фирмы я купил медицинское оборудование и лекарства и за сколько я их купил. И если это была разумная цена, то она покупала оборудование и лекарства для больницы Фазли Умар у этой фирмы. हर वक्त कोशिश करती हैं कि कम से कम खर्च हो
जमात का 1 रुपया भी ज़ाया ना हो। ये कहते हैं कि मैं लाहौर में प्राइवेट हस्पताल में काम करता था, तो मुझसे पूछती कि फलां चीज़ तुमने Она очень любила своих родителей и много служила им. और फलां दवाई Когда ее мама заболела, она много служила ей. Она выполняла свои обязанности и служила своей маме. फजल उमर अस्पताल के Последние дни своей болезни она проводила с большим терпением. Во время своей болезни она в течение 2 месяцев находилась в больнице, и все это время она просила читать ей Коран. У себя в доме она всех детей увещевала совершать молитву и читать Коран. Когда она видела в детях какое-то хорошее качество, например, то, что они читают священный Коран, она очень радовалась, дарила им подарки и молилась за них. Уважаемый Мубашир Сахиб, ее зять, написал: когда нашей дочери исполнилось 12 лет, она обращала ее внимание на необходимость покрывать голову и соблюдать хиджаб. В связи с этим она приводила маленькие, но очень важные примеры из жизни Хазрата Маджан и других уважаемых женщин. Она самым наилучшим образом соблюдала хиджаб. Так что если родители и старшие люди в семье увещевают детей о необходимости соблюдения хиджаба, то несоблюдение хиджаба, которое существует у некоторых ахмадийских девушек, закончится, и у них будут силы соблюдать хиджаб. Доктор Нусрат Маджока Сахиба, которая работает в больнице Фазли Умар, рассказала: «Мои отношения с доктором Нусрат Джахан Сахибой продолжалось 18 лет. Сразу после завершения практики я стала работать в отделении гинекологии больницы Фазли Умар. Всю свою практику я проходила у доктора Сахибы. Она была достойным учителем, и мы получали от нее наставления в каждом аспекте жизни. Она была сильной и совершенной личностью. Она была доброй и послушной дочерью и любящей матерью. Она была очень дисциплинированным учителем, утешающей сестрой и близким другом. Целью ее жизни была жертвенность. Ради служения общине она никогда не придавала важности своей личной жизни. По сравнению с другими людьми, у нее были необычные приоритеты. Она говорила, что у нее 2 детей. Первый ребенок – это ее дочь, и второй – это ее отделение в больнице. Она всегда старалась развивать свое гинекологическое отделение в больнице. Она всегда была готова помочь больным, с большой заботой относилась к бедным работникам общины. Если жена у какого-то работника была больна, она многократно им звонила и спрашивала о ее здоровье. Она очень любила своих сотрудников. Если она требовала от них много работать, и им приходилось много работать с каким-то пациентом, то она приносила им еду из своего дома. Она старалась помогать им в любой трудной ситуации. Хазур говорит: все люди написали мне, что она имела тесную связь с Ахмадийским халифатом. И это правда, и у нее были очень прочные отношения с Ахмадийским халифатом. Затем доктор Нусрат Маджока Сахиба написала: с прошлого года она сделала так, чтобы я участвовала вместе с ней во всех важных делах и учила меня всем видам хирургической помощи. Она говорила, что у нее очень мало времени, в то время я не обращала на это внимания и не понимала, что значат эти слова, потому что она была очень активной. Но сейчас, после ее смерти, я поняла это. Она думала об этом по причине своей болезни. Она покинула нас, но она оказала большую милость жителям Рабвы. Сегодня из всех глаз текут слезы, и каждое сердце испытывает боль. Я получил очень много писем, и то, что рассказала доктор Нусрат Маджока Сахиба, это правда. Доктор Аматуль Хай, которая недавно уехала в Гану, пишет: «Я тоже прошла первоначальную практику у доктора Сахибы, и после того, как я приехала в Гану, она была со мной на связи по WhatsApp и посредством электронных писем. Она всегда с радостью помогала и наставляла меня, когда здесь, в Гане, возникали какие-то проблемы в гинекологии. В любой трудной ситуации она настаивала нас писать письма халифу времени.
Она обращала внимание на самые мелкие вещи. Я помню, что когда она увидела, что горят лишние лампочки, то она сразу их выключала, чтобы не расходовать лишние деньги общины. Она всегда обращала внимание женатых людей на необходимость укрепления семейных отношений. Она говорила, что кровные и родственные связи никогда не прервутся, но отношения между женой и мужем основываются на любви, и если любовь исчезнет, то между ними ничего не останется. Хазур поясняет, это является очень хорошим рецептом, и всем надо работать над этим. До того, как она легла в больницу в Лондоне, она мне позвонила и сказала, что в Равве будет открыта новая операционная комната для проведения гинекологических операций, и сказала, что не знает, удастся ли ей увидеть ее. Она сказала мне, я не знаю, успею ли я на это мероприятие, поэтому скажите Назиру Алла, главе администрации общины, чтобы он провел церемонию открытия этой операционной комнаты. Я дал ему указание, чтобы он это сделал, потому что дела общины не должны останавливаться по причине отсутствия каких-либо людей. Доктор Нури Сахиб, который является директором Института сердца имени Тахира, рассказал, что в течение предыдущих 9 лет они имели возможность работать в родильном отделении Зубейда Бани, больнице Фазли Умар и в Институте сердца имени Тахира вместе с доктором Нусрат Джахан Сахибой. Он рассказал, у нее было несколько таких качеств, которые редко встречаются у современных врачей. Она была очень благородной, молящейся, имела высокую нравственность и имела страх перед Аллахом. Она молилась за своих пациентов, очень внимательно соблюдала хиджаб и имела глубокое понимание Корана. Она была женщиной, следующей примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Хазрата обетованного Мессии мир ему. Она получила образование здесь, в Великобритании. И после этого для развития своих знаний она часто приезжала сюда, но всегда соблюдала хиджаб с никабом. У нее никогда не было по этому поводу никакого комплекса. Всю свою работу она выполняла в хиджабе. Так что для тех девушек, которые представляют оговорки, что они не могут работать в хиджабе, это является примером. Она очень хорошо знала свою работу и имела знания о современной медицинской технике и методах лечения. И она всегда обновляла свои знания в соответствии с требованиями времени. Во время работы она никогда не обращала внимания на время и никогда не расходовала сверх тех ресурсов, которые ей были предоставлены. На тех пациентов, которые находились в критическом состоянии, она жертвовала своими выходными и работала по 12 часов в день. Нури Сахиб рассказал, «Я помню, что однажды она работала целую ночь, принимая сложные роды. Она всегда говорила пациентам о возможных выходах из сложных ситуаций, и поэтому пациенты очень доверяли ей. Она всегда выполняла свои обязанности честно и полностью следовала всем правилам и принципам. Некоторые люди тоже написали мне, что она была очень строгой, но она проявляла эту строгость, следуя правилам, а сама она обладала очень мягким сердцем. Она была очень щедрой и сочувствующей, и это были ее важные отличительные качества. Доктор Нури Сахиб рассказал, что одна пожилая женщина, которая лежала в Институте сердца имени Тахира, рассказала ему, что однажды доктор Нусрат Джахан Сахиба после завершения своей работы ехала домой, и в это время она увидела меня на площадке Акса. Она остановила машину и с большой вежливостью, положив руку мне на плечо, она спросила у меня о моей болезни и там же выписала мне рецепт. Она была очень хорошим оратором. Ее отец, Маулана Абдуль Малик Хан Сахиб, тоже был оратором высокого уровня. Фаузия Шамим Сахиба, президент женской организации Лахор, рассказала Нури Сахибу, что когда доктор Нусрат Джахан Сахибу пригласили в Лахор, чтобы она выступила перед женщинами, то ее личность и выступления произвели на всех очень сильное впечатление. Ее выступление было наполнено словами об Ахмадийском халифате и милостях Всевышнего Аллаха.
Стиль ее выступления напоминал выступление ее покойного отца Мауланы Абдуль-Малик хан Сахиба. Она имела очень преданные и смиренные отношения с Ахмадийским халифатом. На собраниях и семинарах и даже во время обхода пациенток она рассказывала о наставлениях халифа времени. Она не только говорила о своей любви к халифату времени, но и проявляла ее с помощью своих дел. В действительности она была примером для женщин. Доктор Мухаммад Ахмад Ашраф Сахиб написал, Всевышний Аллах одарил ее мудростью и дальновидностью. Иногда во время лечения какой-нибудь пациентки она откладывала процедуру на какой-то период, и потом время показывало, что ее решение было правильным. Она была хорошим администратором. Она в совершенстве владела знаниями о работе своего отделения, соблюдала все правила и выражала свое мнение наилучшим образом. У нее была привычка анализировать работу своего отделения, потом извлекать из этого пользу. Если в административных делах она была строгой, то в отношениях со своими сотрудниками она проявляла большую любовь. Она всегда разделяла с ними их радости и печали. Она проявляла симпатию и любовь не только к своим родственникам, соседям и сотрудникам больницы, но, как мы неоднократно видели, она проявляла эту любовь также и к членам семей своих сотрудников и пациенток. Она очень щедро и скрытно помогала нуждающимся, проявляла к ним большое уважение. Она всегда сохраняла документы о важных событиях. И согласно имеющейся у меня информации, сказал доктор Мухаммад Ахмад Ашраф Сахиб, под ее руководством все документы отделения гинекологии находятся в наилучшем состоянии и в полном порядке. Фузейль Ая Сахиб, являющийся миссионером общины, написал: «Она была очень любящей людей и сочувствующей им. В 1989 году, когда я получил возможность служить в Ахмадийском университете в Рабве, я переселился со своей женой и дочерью сюда, в Рабву, и в это время доктор Нусрат Джахан Сахиба начала наше лечение». Хазур поясняет, это было лечение, связанное с проблемой рождения ребенка или другими проблемами. Он продолжает. Во время лечения она была очень вежливой, любящей и любезной. Она проявляла особую вежливость и любовь к моей жене и детям, потому что они были членами семьи миссионера, который посвятил свою жизнь служению религии. У нас было 3 дочери и 1 сын, и все они родились в больнице Фазли Умар. Мы всегда чувствовали, что она больше нас беспокоилась о здоровье детей и их мамы. Когда у нас родилась 4-я дочь, то 3-я дочь, которой в то время было 4 года, Хазур уточняет, по-моему, у него уже родились 4 дочери и 1 сын. Она пришла к доктору Сахибе домой и сказала: «Принесите нам брата». Доктор Сахиба поцеловал ее и сказала: «Молись Аллаху, чтобы он даровал тебе брата». И когда жена еще раз забеременела, то доктор Сахиба молилась за нее и сама написала 4-му халифу письмо с просьбой молиться. И каждого человека, с которым она встречалась, она просила молиться за мою жену. И в конце концов Аллах оказал нам свою милость, и когда у нас родился сын, доктор Сахиба сама приехала к нам домой и отвезла дочерей в больницу и сказала им: «Посмотрите, Аллах даровал вам брата», и потом привезла мою жену и детей домой. К ней приходило также много пациентов не Ахмади. Из Чиньота к ней пришел один мулла и сказал, что у него давно не рождались дети. Когда они с женой полечились у доктора Сахибы, то Всевышний Аллах оказал свою милость, и у них появилась надежда на рождение ребенка. Она сказала: «Этот мулла в течение 9 месяцев будет находиться под моим наблюдением, и я буду ему проповедовать Ахмадият». Она никогда не боялась проповедовать Ахмадият. Тахир Надим Сахиб из арабского отдела пишет: «Уважаемая доктор Сахиба больше уповала на молитвы, чем на лекарства. Когда я приехала в Лондон, моя жена еще оставалась в Рабве. Ей надо было сделать операцию. И были какие-то сложности и опасности. Уважаемая доктор Сахиба сама нам рассказала. Я с рыданиями молилась Аллаху: «О Аллах, она является женой человека, посвятившего свою жизнь служению религии, который уехал, чтобы служить твоей религии. Окажи им свою милость». И через некоторое время Аллах оказал свою милость, и то кровотечение, из-за которого возникли трудности, остановилось,
и не пришлось делать операцию. Надим Сахиб пишет о ее гостеприимстве. Когда арабы приезжают в Лондон, чтобы вести на спутниковом канале МТ программу «Хивар Мубашир» прямой разговор, они останавливаются в гостевом доме номер 53. И однажды она тоже остановилась в этом гостевом доме и, приготовив пакистанские лепешки с маслом, она сказала нам: «Вы приехали, чтобы вести программу «Хивар аль-Мубашир» прямой разговор, и я захотела своими руками приготовить для вас эти лепешки, потому что вы служите религии, и таким я буду участвовать в этом джихаде усердия ради Аллаха и получу награду от Аллаха». Уважаемый Мубашир Аяз Сахиб, ректор Ахмадийского университета в Рабве, пишет о ее активности и соблюдении хиджаба. Это наша доктор Сахиба, находясь в хиджабе, соблюдая все правила, и была похожа на молодого солдата. Хазур поясняет, она является прекрасным примером для тех женщин, которые считают хиджаб препятствием. Она целый день активно работала, но никогда не проявляла усталости. Доктор Султан Мубашир Сахиб рассказал, в Рабве мы жили с ее семьей в одном квартале с Садр Анджуман Ахмадия. В это время в Рабве была прекрасная атмосфера, и у всех были прекрасные отношения между собой. Его отец Маула Дост Мухаммад Шахиб и Маулана Абдуль Малик Хан Сахиб, отец доктор Сахибы, были очень хорошими друзьями. Из-за того, что у Мауланы Абдуль Малик Хан Сахиба рядом не было ни одного сына, поэтому Маулана Дост Мухаммад Шахид сказал своему сыну, чтобы он приходил к нему и спрашивал, не надо ли им что-то купить, и помогал им в этом. Поэтому доктор Султан Мубашир Сахиб часто приходил к ним, и у них были очень хорошие отношения. Потом они вместе с доктором Сахибой работали в больнице. Доктор Султан Мубашир Сахиб говорит, что когда я делал для нее какую-то маленькую работу, то она была очень благодарна мне за это и приносила жене и детям подарки. Он написал, что для того, чтобы отделение гинекологии было современным, она ежегодно ездила в Англию и училась всем необходимым методам. И она ездила за собственные деньги, а не за деньги общины. Еще она с помощью разных людей покупала оборудование для больницы. Недавно в больнице состоялось открытие операционной комнаты для родильного отделения Зубейда Бани. В создании этой операционной комнаты активное участие принимала доктор Сахиба, но она не получила возможность поработать в ней. Одним словом, дай Аллах возможность тем врачам, которые сейчас там находятся, использовать это оборудование наилучшим образом. Он написал, что то состояние, в котором сегодня находится это отделение, которое началось только с одной комнаты, Хазур поясняет, отделение гинекологии больницы Фазли Умар началось только с одной комнаты, которая сейчас превратилась в полное отделение. Он продолжает, и то, что эта комната превратилась в полное отделение, является результатом интеллектуальных достоинств, неустанного труда и энтузиазма доктора Сахибы. Одна из ее пациенток пишет, когда я проходила у нее лечение, она уделяла мне больше внимания, потому что я была женой человека, посвятившего свою жизнь служению религии. Мне надо было сделать процедуру УЗИ. В это время было очень много пациентов, и там был только один стул, на котором сидела одна бедная женщина. Помощница доктора Сахибы, с которой меня отправила доктор Сахиба, попросила эту женщину уступить место для меня, потому что меня направила сюда сама доктор Сахиба. И вдруг сзади послышался голос, не надо просить ей уступить место. Это была доктор Сахиба, и она сама принесла для меня стул и сказала, присядьте здесь, чтобы эта бедная женщина не подумала, что встать ради другой женщины ей пришлось. Хазур говорит, потому что все пациенты одинаковые. Но состояние этой женщины было таким, что было лучше, чтобы она сидела. Поэтому доктор Сахиба сама принесла для нее стул и посадила ее на него. Еще один врач написала, что доктор Сахиба обладала большим чувством любви к общине и безгранично любила Ахмадийский халифат. Она всегда была внимательна к своим сотрудникам и обращала их внимание на то, что они должны иметь личную связь с халифом времени и должны часто писать ему письма с просьбой молиться за них.
Каждый раз, когда я писала письма Хазуру, она просила меня попросить Хазура молиться из-за них тоже. Когда доктор Сахиба получала ответ от Хазура, она всем читала это письмо, и во время прочтения этого ответа ее радость была видна в ее глазах и ощущалась в ее голосе. Она была причиной увеличения нашей веры. После посвящения своей жизни служению общине, она не только жертвовала своими мирскими удобствами и имуществом, но и нам приводила примеры своей жизни и побуждала в нас чувство служения общине. Работая вместе с ней, человек ежедневно освежал свою веру, и в его сердце создавалось чувство и осмысление сути посвящения жизни и служению религии. Абид хан Сахиб, ответственный за прессу общины, написал о ее отношении к халифу в Римени и повиновении ему и о том, что она ему сказала. Когда я слушаю какие-то слова Хазура, не являющиеся повелением, то я стараюсь работать в соответствии с ними. Вот такой была ее преданность и повиновение. Мне написали о ней очень многие люди, и невозможно все это рассказать. Одна женщина написала: «Однажды я шла из своего дома, который находится за больницей, в офис, а доктор Сахиба выезжала на машине общины, и она спросила меня: куда ты идешь? Я сказала ей, что я иду в офис Ладжна, женской организации общины, для выполнения своих обязанностей. Она сказала водителю: сначала отвезите ее в офис Ладжна, и потом она сказала: машину общины я использую только для целей общины». Ее дочь Нудрат Сахиба написала: «Моя мама была образцовой мамой, очень любящей, она много молилась за меня и моих детей. Когда у меня бывали какие-то затруднения, я сразу звонила маме, и после этого я не испытывала никакого беспокойства. И затем, по милости Аллаха, эта проблема решалась. Она говорила мне: совершай саджду, земной поклон, в знак благодарности Аллаху». Несмотря на свою большую занятость, она играла очень важную роль в моем воспитании. Она была очень сильной женщиной и преисполненной решимости. Она воспитывала меня как мать и отец. Когда она чувствовала, что из-за своей занятости она не могла служить своей дочери должным образом, она говорила: «Из-за своей занятости я не смогла уделить время своей дочери». Но после этого она сразу же говорила: «В то время, которое проводится в служении человечеству, имеет очень большую важность, и Всевышний Аллах сам позаботится о моих детях». Она всегда говорила мне: «Твой дедушка увещевал своих детей двум вещам. Первое – это уповать на Аллаха, и второе – это иметь тесную связь с Ахмадийским халифатом. Я увещеваю тебя этому же. Всегда уповай на Аллаха, всегда поддерживай связь с Ахмадийским халифатом и установи связь своих детей с Ахмадийским халифатом». Она безгранично уважала и любила Ахмадийский халифат. Когда она заболела и ее подвезли к вентилятору, она совершала намаз и читала Коран из моего телефона. И потом она попросила ручку и бумагу и написала: «Постоянно сообщайте Хазуру о моем состоянии». Я видела маму очень искренней и преисполненной чувством служения общине. Служение мамы в больнице Фазли Умар началось с маленькой консультационной комнаты, у одной стены которой стоял маленький диван, а у другой – очень простой стол.
बेटी को मसरूफियात की वजह से इतना वक्त नहीं दे सकती, लेकिन फिर फ़ौरन कहती कि जो वक्त इंसानियत की खिदमत में सर्फ हुआ उसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। अल्लाह ताला मेरी औलाद के काम खुद बना देगा। हमेशा मुझे क्या करती थी कि तुम्हारे नाना जान ने दो चीज़ें अपनी औलाद को नसीहत फरमाई थी, एक तवक्कुल अल्लाह और दूसरा खिलाफत से वाबस्तगी। और वही नसीहत मैं तुम्हें करती हूँ कि हमेशा अल्लाह पर तवक्कुल करना और खिलाफत से ख़ुद को और अपनी औलाद को जोड़े रखना। ये लिखती हैं कि खिलाफत से बेपनाह अकीदत और मोहब्बत रखती थी। जब बीमार हुई और वेंटिलेटर लगाने लगे तो नमाज़ पढ़ी और मेरे मोबाइल फ़ोन से कुरान पाक पढ़ा, फिर एक पेपर और कलम मांगा जिस पर लिख दिया कि खलीफा वक्त को बार बार दुआ का पैगाम। Из-за ее страстного чувства служения и благодаря ее молитвам Всевышний Аллах сначала подарил ей родильную комнату и потом отдельное здание родильного отделения. И она вместе со своими сотрудниками, благодаря своему энтузиазму и активной работе, сделала его успешным отделением. Для покупки медицинского оборудования она сама ездила в Лахор и Фейсалабад, и иногда я тоже ездила вместе с ней. У каждого продавца она брала прайс-лист и очень старалась сэкономить деньги общины. Однажды, когда моя дочка Алия приехала в Раву на 15 дней, она сказала ей: «Помоги мне в работе моего родильного отделения в наборе текста, потому что ты очень быстро набираешь текст». И она сказала ей, что служение общине является милостью Аллаха, и ты тоже воспользуешься этой возможностью. Она всегда думала о своей работе, и даже в свои последние дни, когда она слышала об своей больнице, она улыбалась. И даже находясь в состоянии неполного сознания, она вспоминала свою больницу, свою операционную комнату и название фирм, производящих медицинское оборудование. Английские медсестры очень удивлялись и спрашивали у меня, что она говорит. Она сильно уповала на Аллаха. Когда она была очень больна, ей установили специальный аппарат для облегчения разговора, то первые слова, которые она произносила, были: «О моя дочь, полностью положись на Аллаха». Когда я плакала, она глазами указывала мне на Аллаха. Дай Аллах терпение ее единственной дочери. Да исполнит Всевышний Аллах все те увещевания, которые дала ей ее мама, и те надежды, которые были у ее мамы. Да исполнит из всех Всевышний Аллах. Пусть Аллах всегда защищает ее дочь и ее детей. Да возвысит Аллах степенями в раю, покинувшую этот мир, доктор Сахибу. И пусть Аллах дарует больнице Фазли Умар тех врачей, которые с преданностью будут выполнять свою работу и всегда будут иметь отношение преданности с общиной и всегда будут послушны Ахмадийскому халифату, и чтобы те, кто сейчас там работают, развивались в этом. После пятничной молитвы я проведу молитву Джаназа Гаиб, заупокойную молитву по этим двум умершим. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.